У рамках проекту Діалог, який спільно реалізується Асоціації міст України, агенства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні мова про Дніпропетровщину жителі Дніпропетровщини масово звертаються до сімейних лікарів, адже тепер це педіатр та терапевт в одній особі. Він супроводжуватиме пацієнта від народження, а тому ліпше знатиме про його стан здоров'я. В связи с реформированием в здравоохранении сейчас пациент может выбирать не только медицинское учреждение, но и семейного врача, которому доверять свое здоровье и здоровье своей семьи, что является большим плюсом в оказании медицинской помощи населению. Дніпропетровщина одна із трьох областей, що бере участь у державному експерименті з реформування медичної галузі. Її децентралізують та наблизі до місця проживання. Кількість стаціонарних ліжок скоротять, натомість створять мережу амбулаторій. Перспективи реформи представники органів місцевого самоврядування області обговорювали на регіональному дорадчому зібранні у рамках проєкту діалог. Мета це забезпечення саме через забезпечення профілактичних заходів, ранні діагностики захворювання. Ми повинні вплинути на стан здоров'я наших медикаців. А відтак амбулаторії укомплектовуються на сьогодні сімейними лікарями, дільничими терапевтами, педіатрами акушер-гінекологами. До спеціалістів вузького профілю офтальмологів, хірургів, стоматологів, доведеться все ж їхати до районної лікарні. Швидку теж реформують. Бригади розсереджать. Мовляв, так медики зможуть швидше дістатися до постраждалих за 20 хвилин у сільській місцевості та за 10 у містах. Адміністративні кордони населених пунктів більше не враховуватимуть. Представники муніципалітетів кажуть, реформа непогана, проте не вистачає грошей, адже амбулаторії фінансують за кошти міських бюджетів. Проблема врачей на сегодняшний день, проблема ремонтов, проблема материальной базы, материальной базы, проблема транспорта, санитарного транспорта. В результате вот у нас была больница, да, в результате реформирования санитарный транспорт и там скорая помощь отошла на скорую помощь, это экстренная медицинская помощь. Но а лечебное учреждение осталось практически без транспорта. Не вистачає сімейних лікарів, адже медикам, що раніше працювали у поліклініках, тепер потрібно перекваліфікуватися. Обласна влада обіцяє до 2020 року підготувати близько двох тисяч сімейних фахівців. І далі в нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю з головою Дніпропетровської обласної ради Євгеном Удодом. Доброго дня, Євгене Григоровичу. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Євгене скажіть, будь ласка, зараз наша розмова йде під час. Проведення регіональної дорадчої ради. Скажіть, будь ласка, як цей орган допомагає в вирішенні, скажімо, такої складної проблеми, як модернізація системи охорони здоров'я в області? Що вже зроблено і які є проблеми? Дорадча рада, це орган, який був створений в прошлом році, задача дорадчої ради знаходиться на стикі між, між іспанією і? и властью законодательной. Это тот орган, который дает возможность, это та площадка, которая дает возможность услышать э, мнение, пожелания исполнительной власти, мнение и пожелания областного совета, районных советов, сельских советов. В чем, в чем эффективность этой модели и чем она для нас показалась интересной? Ну, в области внедряется большое количество различных реформ. В области идут глобальные преобразования, они касаются всех сфер деятельности, жизнедеятельности нашего региона. Начиная от роста социально-экономического развития, привлечения инвестиций, внедрения медицинской реформы, внедрения земельной реформы, внедрения реформы образования. Многое-многое другое это... Это ситуация, когда необходим орг, орган для координации. Для координации э, выявления проблемных моментов, развязывания этих проблемных моментов за круглым столом, когда есть возможность совершенно спокойно, в нормальной рабочей обстановке отработать в режиме «тебя услышат, тебя поймут, тебе помогут решить проблему и э, мы вместе этим на э, в режиме работы нашей дарачарады и занимаемся. Наша цель, наша задача нашей области, нашей команды, нашего региона это быть успешной площадкой для внедрения реформ президента Виктора Федоровича Януковича. Медицинская реформа. Вопрос э, архиважный, э, непростой. Вопрос касается каждого жителя нашего области. Если земельная реформа она находится в несколько иной плоскости, то медицинская реформа касается и вас, и меня, и каждого жителя области. И того, кто, и того, кто ушел вчера на пенсию, и того, кто родился сегодня ночью. Любые наши действия должны отвечать трем основным критериям. Любые наши действия. Первое, это, это повышение качества медицинских услуг, это повышение доступности медицинских услуг и своевременности медицинских услуг. В чем заключается смысл гражданской платформы по медицинской реформе? Ну, в первую очередь, это это объединение это, это платформа, где могут высказывать мнение все. в первую очередь это общественность это жители это врачи на самом низшем уровне это тех, это работники фапов, амбулаторий всех тех кого в обычных условиях редко спрашивают. Вот. Мы сознательно сделали этот шаг, мы сознательно поддержали эту платформу. Более того, руководителя громадской платформы включили в управляющий комитет по внедрению медреформы в области. Это сделано сознательно для того, чтобы голос общественности был слышен. Более того, губернатором и управляющим комитетом принято решение новой методологии по проведению реформы. Если есть идея какого-то изменения, эта идея сначала отрабатывается с общественностью, Сначала отрабатывается с врачами на всех уровнях, параллельно отрабатывается с экспертами, только после этого принимается решение. Если нет противоречий, принимается решение. Если противоречия есть, вопрос отправляется на доработку, рассматривается, пока не будет найдена золотая середина. Чем сейчас занимается наша громадская платформа? Громадская платформа обсуждает в режиме привлечения всех жителей возможность размещения врачей согласно поэтажных планов в больницах. То есть не просто так, что вот, вот, вот есть врач, он здесь, здесь второй, здесь третий. Нет, мы говорим о том, что мы, мы совместно с общественностью обсуждаем возможности размещения врачей, чтобы всем было удобно, и населению, и медикам. При этом, при этом для каждой амбулатории формируется лист рекомендаций для каждого лечебного учреждения, я бы сказал, лист рекомендаций, где свое мнение высказывают все. То есть здесь нужно сделать ремонт. В этом месте не хватает такого-то оборудования. В этом месте затруднен доступ. Здесь необходимо сделать пантус. Тут не хватает лифта. То, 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 то. Смысл такой, что на основании этих рекомендаций громадская платформа подает свои предложения в управляющий комитет. И управляющий комитет формирует доручения для руководителя города, для руководителя района, для руководителя лечебных учреждений. Сейчас мы активно обсудили в таком режиме расположение врачей, закрепление врачей по, по участкам, так, чтобы было удобно. Ну, мы понимаем, что можно создать амбулаторию в одном месте, а, а, а до нее идти там 10 километров. Да? Сознательно мы начали с карт размещения. Мы на карту нанесли участки где э, участки проживания. Мы расставили э, как, как на схеме амбулатории. Мы спросили у людей: удобно, неудобно, э, далеко-недалеко, да-далеко, давайте сделаем филиал этой амбулатории здесь под боком, чтобы было удобно. Выкупим квартиру на первом этаже в доме, организуем там филиал амбулатории, чтобы людям, если далеко, чтобы это было ближе. Сделали карты, согласовали поэтажные планы. Вот эту работу мы выполнили по восьмому центру медико санитарной помощи в городе Днепропетровске. Создан план, подписанный губернатором, по каждой амбулатории. В області значна увага приділяється розвитку енергоефективних технологій, розвитку альтернативних систем енергетики. Скажіть, будь ласка, що це за програми і настільки вони ефективні? Общая областная программа. Это программа, которая рассчитана на несколько лет, по итогам которой мы выйдем на рубеж, на котором мы будем экономить все предприятия области, и коммунальные, и частные, в общей сумме свыше 1 миллиарда 600 миллионов гривен на энергоносители имеется То есть это, это, это станет возможным, если мы снизим общее энергопотребление от 10%, от 10% процентов, скажем так. Это непростая задача. Значит, она включена в общую украинскую, в общую областную стратегию. Это задача, которая включает в себя много этапов. Первое – это контроль э, депутатского корпуса за деятельностью тех компаний, которые у нас работают, по внедрению программ энергосбережения. Это внедрение программ энергосбережения нашими коммунальными предприятиями и помощь, э, поддержка, чтобы сами люди тоже э, внедряли, каждый в своем доме, общение, внедряли такие программы. Как я в самом начале говорил, это, вот, это, это, все, элементы, это все элементы общего плана. Вот в селе там лампочки энергоэффективные, энергоэффективные котлы, котельные. Вот в рамках нашей программы по развитию местного самоуправления мы стимулируем такой же процесс у общин в городах, чтобы вот в рамках программы гражданской активности все, все, все это звенья одной цепи. Мы понимаем, что есть вопросы, есть вопросы по стоимости энергоносителей. Мы понимаем, что нужно что-то делать. Второй пример. Вот мы привлекая инвесторов, мы тоже делаем акцент на программах энергосбережения, на программах построения э, проектов, связанных с возобновляемыми источниками энергии. Вот. В частности, буквально на, месяц назад было принято решение, в зашел инвестор, который стоит, строит огромную электростанцию э, на, солнечных, на солнечных батареях. Эта электростанция, которая строится в Широковском и Криворовском районе. Она многомодульная, мощная, свыше 50 мегаватт. Это, ну, в пересчете на уголь это, это 75 тысяч тонн угля э эквивалент. То есть в год, в год. Это, это, это 20 составов угля, грубо говоря. То есть его не надо взрывать, его не надо сжечь, не будет выбросов углекислого газа, прочих вредных примесей. То есть это, это электроэнергия, которая пойдет в общую сеть, она снизит нагрузку на региональную энергетическую сеть, и это очень хорошо. И вот наша, наша идея, чтобы, чтобы таких проектов было как можно больше. Это принципиально важно, это, это новые рабочие места хорошая заработная плата, это, нал это налоговое отчисление, это экологические вопросы. То есть любые, э, любые изменения, которые касаются э, больших э, там, строек, это всегда хорошо. Это рабочее место, зарплата и налоги в местный бюджет. Дякую за смистовное интервью. Нагадаю, это был глава Днепропетровской областной рады Евген Удот. Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійснені через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимося.